Занимаюсь BMX 1,5 года. Мне 11 лет, скоро 12 лет, 1 октября. Меня зовут Валько Георгий. Я учусь в 6 классе, занимаюсь почти 2 года, и мне скоро исполнится 12 лет 11 сентября. Первое место и по медалям 1. 2. Но 1 место, а 2 это 3 место. Убийца. Да, так что учись на 4. Я уже чисто прыгнул. С 6-й попытки. Снимаю все. Тебя снимаю. Мелочь. Сам ты мелочь. Да как же заколебал этот зимний лайф, когда он уже кончится? Че переверх не надо? Пол мокрый. Надеюсь, еще До свидания. До свидания. Надеюсь, больше не увидимся.